Отмечаем, прославить Бога мы желаем, лежать здесь круши, виноград и яблок выстроились ряд. Чеснок, картофель и свекла, готивный Господа дела. А вот еще стоят колоса, урожай осень. Печем мы вкусный хлеб, он будет людям на обед. Я самый малый калачетик, и Господа люблю я очень. Меня Спаситель поливал, в житницу свою собрал. Идите, виноградник Божий, пойду с тобой я тоже. Мы пришли сюда сегодня славить милости Господней. Дал людям всем плоды, чтобы радовался ты. Вопи квашный уважай, ты ему хвалу воздай. Велик наш Творец и наш Бог. И разве другой кто так мог сказать, чтобы вдруг из земли плоды вырастать бы могли? И запах плодов, и их лист, и вкус их об этом твердит, что Бог человеческого благ и дивен в своих он делах. Я шепот колосья вслыхал, и каждый из них повторял, по воле Творца я возник, поэтому Бог наш велик. И каждый природа язык твердил, что Господь наш велик. Велик, говорили цветы, велик, повторяли плоды. Велик, доносилось садов с душистым дыханием ветров. Но только как жалят людей, не слышал я этих речей. Я слышал другое от них, что очень старались они величие Творца умолить и песни хвалы заглушить. Она же и ныне живет и вместе с природой поет.
то песни понятен язык, воистину Бог наш велик. Отборным зерном наливается колос, колышется поле порывами ветра. Я слышу небесного пастыря голос, а жатва кончина есть этого века. Отсеяна будет от плевел пшеница, склоненная перед отцом полновесно. Как долго пора благодати продлиться, лишь только хозяину жатвы известно. Судьба пустоцветов предсказана ясно. Христос не скрывает божественных планов. И будут все плевелы собраны в связки, их ангелы бросят в гиенское пламя. Господь посылает дождь ранний и поздний, готова для жатвы созревшая нива, а ты все стоишь, будто плевел без пользы, нося только звание христианина. Барьер звуковой перепрыгнула скорость, достигнув старается скорости света, но звучен, как прежде, божественный голос, а жатва кончина есть этого века. Слава Господу!